Добрый день! Сегодня гость нашего музея – известный общественный деятель Якутии, издатель и главный редактор журнала «Журфикс», заслуженный работник культуры Якутии и член Союза журналистов России Яна Угарова. Здравствуйте. Яна, я знаю, вы большой ценитель и знаток искусства. И уверена, что у вас есть любимые произведения из коллекции Национального художественного музея. Спасибо большое, Влада, за то, что вы меня назвали высоким ценителем. Надеюсь, что это так. Вот. Вообще мне нравятся работы многих якутских художников, но особенно я выделяю Юрия Ватякова и его картину «Шаман», потому что у меня к этому есть свое личное отношение. Яна, я знаю, что вы творческий человек. Вы являетесь автором романсов, песен, прекрасный исполнитель. Вот расскажите, пожалуйста, немножко о своем творчестве. Началось все с фильма «Жестокий романс», который я посмотрела, когда мне было лет 17, наверное. Ну и с этого времени я прямо увлеклась жанром романса. И с того же самого года начала писать музыку к романсам, к хорошим стихам поэтов сначала Серебряного века, потом пушкинской поры. Вот. Потом пошли и песни тоже. Ну, в последние годы я стала отходить от темы романса. Вот. И сейчас я, в принципе, пою все. На своем юбилейном творческом вечере в Сахатеатре, который состоялся в 2018 году, я выступала в том числе со струнным ансамблем «Арка Артика», и мы исполняли джаз, потом с гитаристами, с Герасимом Павловым, с Балдоржем мы даже пели рок. То есть и сейчас я как бы даю такие концерты, организую, Яна Угарова и друзья, в которых мы поем песни вообще любых жанров, и мне это очень нравится. Вообще мне нравится разнообразие в жизни и в творчестве тоже. Я знаю, что журнал «Журфикс» – это первый полноцветный журнал в Якутии, который был обращен к семье. Вот расскажите, пожалуйста, как вы пришли к собственному бизнесу? Ведь это еще и бизнес. Вообще в этом году журналу «Журфикс» исполнилось 15 лет. То есть мы с 2005 года выходим, и действительно, как вы правильно сказали, что это первый глянцевый журнал для семейного чтения, который вышел в Якутии. Вообще, конечно, для меня это был революционный шаг, потому что я привыкла работать на кого-нибудь, когда у тебя каждый месяц в определенную дату приходит зарплата, а тут, значит, пришлось от всего этого уйти и как бы создать свою предпринимательскую деятельность. Но вообще как бы началом этому послужила такая лидерская программа личностного роста, в которой ставились цели, и надо было выполнить свою мечту. Вот. Ну, и я как бы вот выполнила свою мечту, издала такой красивый журнал, позитивный. Вот это была моя мечта, сделать позитивное издание, потому что бытовало такое мнение, что как бы на позитиве не заработаешь, что позитив не моден, не популярен, да, надо вот обязательно какие-то чернуху какую-нибудь, да. Но, глядя на то, что журналу уже 15 лет, я хочу сказать, что, в принципе, людям позитив нужен. Красота, добро, извечные ценности, да, и в том числе искусство тоже. А вот что вас вдохновляет в вашей работе? Или как вот вы мотивируете своих сотрудников, коллег на создание вот такого действительно очень красивого, вкусного журнала, да? Он в хорошем смысле, ну, эстетически осмыслен, и материалы всегда сделаны с такой любовью, теплотой, да, и он обращен к якутянам, да, и дарит нам всем радость. Вот вы очень так хорошо подметили, что он сделан с любовью и теплотой. Это, наверное, самое главное, что отличает, допустим, и меня. Я очень люблю своих героев, я люблю людей, да, я их очень уважаю. И я думаю, что именно люди, наши герои, они вдохновляют. То есть, когда ты узнаешь людей
поближе, ты узнаешь их с неожиданной стороны, они тебя удивляют, они чем-то тебя восхищают. Это самая лучшая мотивация в нашей работе. И команда, которая собралась вокруг меня, это тоже неравнодушные люди, которые так же, как я, смотрят на мир. То есть со светлой стороны Луны, не с темной, да, а со светлой. Вот. И вот это вот, наверное, наше такое кредо творческое, что мы любим людей, любим мир, любим жизнь. Вот это то, что нас вдохновляет. Но я еще и знаю, что вы организатор таких крупных, каких-то общественных, больших мероприятий. Да? Часто это бывают благотворительные мероприятия. Да? И вот какое, на ваш взгляд, особое такое вот важное для вас, может быть, отражающее вашу жизненную позицию мероприятие? Вот что вы можете сейчас вспомнить? Ну, начинала я такую вообще, скажем, масштабную общественную деятельность с фестиваля, конкурса для молодых журналистов. Он назывался «Молодая пресса». Первый раз он прошел в 2006 году с благословения первого президента Михаила Ефимовича Николаева. Вот. Сначала он был республиканский, потом Дальневосточного округа. В общем, ну, масштабы были большие. Вот. И потом Арсен Григорьевич Томский, основатель и КТРУ, и Индрайвера, предложил делать совместно такой проект, как «Якутянин года». И в 2011-2013 мы делали такой республиканский конкурс, общественная премия «Якутянин года». Вот. Потом это как-то, скажем так, ушло куда-то, и позапрошлом году мы решили его возродить уже на городском уровне. И вот сейчас как бы я горжусь вот этим проектом, в котором я выступаю исполнительным директором. Общественная премия «Якутянин года» – это, скажем, такой конкурс, в котором выявляются лучшие люди, которые внесли весомый вклад в развитие нашего города, в нашей республике. Ну, в общем, и очень приятно мне быть знакомой с такими людьми, да, что мне кажется, что мы обязательно должны таких людей выделять и чествовать для того, чтобы другие равнялись на них и тоже хотели что-нибудь хорошее сделать. Вот. И в прошлом году, вот я тоже горжусь этим своим проектом, да, мы сделали первый фестиваль для людей старшего возраста. «Золотая пора» он назывался. Вот. И на основе него потом еще был конкурс «Золотая леди» для стильных дам 55+. Вот. Фестиваль прошел очень успешно, несколько тысяч человек приняли участие, как бы, потому что я считаю, что люди старшего возраста, ну, к которому я тоже приближаюсь, очень энергичные, в них много энергии, да, очень большой потенциал, который, к сожалению, не реализован. И вот эти фестивали, они очень нужны, их надо вот прямо делать, чтобы давать возможность этим людям реализовывать себя. Вот. К сожалению, в этом году из-за пандемии этот фестиваль ну, не состоится, но в любом случае в будущем обязательно будем делать. И еще забыла про важный такой вот, потому что уже много-много лет, наверное, 18 лет, мы с Александром Подголовым делаем благотворительный проект «Спасательный круг». Это в помощь для больных детей, в поддержку там, многодетных семей, детских домов. Вот. И вот такой благотворительный проект, которым просто я как бы невозможно не гордиться. Ну, удивительно, как вы действительно все это успеваете, да? У меня, наверное, очень неожиданный вопрос возникает. Вы рисуете? В детстве я рисовала. Вот. Потом я вышла замуж за человека, который очень хорошо рисует. Я поняла, что я рисую плохо. Перестала рисовать. Ну и потом у меня дочь вот рисует с 3 лет, рисует она настолько хорошо, что опять же как бы на ее фоне я как Остап Бендер, который умеет этого сеятеля, да, изображать. Поэтому вот в таком как бы, общем представлении как бы, я не рисую. Но есть такое «но». Несколько лет назад моя подруга пригласила меня в Италию на мастер-классы мировых художников, всемирно известных художников, да, которые, вот, например, Микола Журавель, который, работы которого выставляются в Нью-Йорке, да, он давал мастер-класс по фреске. Вот.
И я, значит, проходила у Миколы этот мастер-класс по фреске, и у меня прямо дома есть работа, которая под его руководством сделана. Я смотрю на нее и думаю, боже, так я художник, да? Вот. И еще мастер-класс я прошла у швейцарской скульпторши, ее зовут Лучка, и под ее руководством я сделала несколько голов, слепила. В общем, я поняла, что я это могу делать. И вы знаете, я просто хочу сказать, что для самооценки каждого человека важно попробовать и понять, что ты это можешь. И, конечно, я не буду художником, я не буду скульптором, да, но то, что я вообще могу это сделать, я увидела, что я это могу, это очень подняло мою самооценку в этом плане, потому что я всегда думала, ну, сеятель только это, все, больше ничего не могу, оказывается, могу. Ну и вот тогда вот вопрос в тему, да, как вы считаете, будущее будет у живописи? Ведь сейчас мир стремительно переходит к цифровизации, все у нас онлайн, да, и даже искусство переходит в вот эту цифровую сферу. Как, на ваш взгляд, живопись, она необходима в современном мире? У нее есть будущее, перспективы? Как она будет развиваться? Вот знаете, когда вы вот задавали вопрос, я вспомнила очень популярный фильм «Москва слезам не верит», и там один из главных героев говорит, что в будущем, кроме телевидения, ничего не будет, ничего не будет, ни театров, там, ничего, только телевидение, да. Это было сказано там очень давно, но как мы понимаем, что, в принципе, он ошибся, вот, и таким же образом я абсолютно уверена, что здорово, что у нас как бы такой прогресс там научно-технический, там мы движемся семимильными шагами куда-то, да, там в космические пространства, но при этом то, что сделано человеческими руками, знаете, как бы человеческой душой, да, с любовью и теплотой, это просто бесценно, и это бесспорно. То есть, и я думаю, что это будет ценно во все времена, потому что именно вот во век вот цифровых технологий, именно вот это вот... Нехватка, да, ощущения да. реальной То есть действительности. вот какой-то тактильности, да. И в этой же связи я хочу сказать, что, например, да, у нас были модные электронные книги, да, но покажите мне людей, которые задержались на этом, да. Я понимаю, что это очень удобно там в очереди, не знаю, в самолете, да, электронную книгу, но если есть возможность, каждый возьмет настоящую, потому что в ней есть, как бы, я не знаю, тепло какое-то, да. И таким же образом искусство, ну, это, я не знаю, ни с чем не сравнимые ощущения, когда ты подходишь к картине, которая вот в ней история, да, или какое-нибудь произведение искусства, декоративно-прикладное, к нему прикасались человеческие руки, в него вложена вообще частичка души, и это ни с чем не сравнимо. Почему ваш любимый якутский художник, вот график Юрий Ватяков, чем он вас привлекает? Во всем, что я делаю, у меня есть личные отношения. А Юрия Иннокентьевича Ватякова я знала в детстве своем, потому что я дружила с его дочерью Катей. Вот. И я часто бывала в их семье, в их квартире, которая, ну, мы по соседству жили. И картины висели у них дома, и они меня всегда удивляли, потому что тогда был, скажем, один реализм, социалистический реализм везде. И тут картины абсолютно не похожие на все, что я видела вокруг. Да? И это меня прямо, знаете, завораживало. Я могла сидеть и смотреть на какие-нибудь картины. И сам дядя Юра тоже был такой, какой-то очень таинственный и вообще как волшебник. Он приходил, что-то говорил. Он был вообще человек не из этого мира, вообще с другой планеты. Вообще, я думаю, он человек из космоса был, да. Я наблюдала, как он рисовал и все такое прочее. К сожалению, вот в 80-м году он ушел из жизни очень молодым. Вот. И потом я попала на его выставку, которая была на Хабарова еще, да, и посмотрела много-много. Естественно, дома у него висело несколько всего картин. А тут я посмотрела много, я была в таком вообще необычайном восторге от его творчества. Хотя как бы я была тогда совсем ребенком, да, но вообще просто потрясло меня это все.
Вот. И уже став взрослой, я восстановила свои контакты с его семьей, которая живет в Москве, с Ириной Константиновной Богинян, с Катей. И, в общем, общаясь с ними, да, я как бы еще как-то вот стала, уже во взрослом состоянии стала больше понимать, в какой атмосфере он рос, вообще становился, как вот он стал таким, да. И вообще я считаю, что он каким-то особняком вообще стоит вообще в искусстве не только как бы якутском, но и российском, и мировом. Он вообще особенный, да. И я просто хочу еще вот такая небольшая деталь, да, что у него было немного совсем учеников. И не зная об этом, да, кто его ученики, я их тоже очень люблю. Вот, допустим, Михаил Старостин, обожаю его работы, да. Надежда Федулова, мастер по гобеленам, наш самый лучший, да. Я просто обожаю ее работы. Елена Ивановна Гоголева тоже у него училась. Но Елену Ивановну я люблю, вот. И как бы, и вот, вы знаете, каким-то вот таким незримым, непонятным образом я оказалась связана еще с его учениками, да. Вот. И я думаю, что именно большие мастера, вот как Юрий Ватяков, они вот волшебным образом влияют на нас и сегодня, когда их самих нету в этой жизни. Да, Юрий Ватяков – это целая отдельная планета в графике Якутии. Это очень интеллектуальный, необычный, тонкий художник. Он обращался к таким темам, которые мало кто, наверное, осмеливался поднимать, и создавал шедевры. Вот мы стоим перед одним шедевром «Шаманы». И, как оказалось, это одна из ваших любимых произведений Юрия Ватякова. Вот чем вас она привлекает? Ну, вот я говорила о том, что когда дядя Юра был жив, да, это было время такого махрового реализма, да. И я вообще вот сейчас поражаюсь, что в 1976 году вот такая работа, когда вот шаманов всех уже посадили, расстреляли, там все такое, да. И вот он же знал, это вот, я раньше думала, что это шаманы, а она называется шаман. То есть он знал о существовании этих трех миров, да. Вот эти вот птицы, которые тоже символизируют вот эту вот, то есть сколько знаний, откуда он это все вообще, то есть это, я не знаю, это на самом деле это воплощение вот шаманизма, да, и человек, он же как бы, по национальности русский, скажем так, да, а это очень якутская работа. И вот это у меня аж прямо сейчас мурашки по коже, да, насколько вот он сумел передать в 1976 году вообще, что такое шаманизм, что такое якутское язычество, да, вообще просто потрясающе. И вообще вот их семья, Юрий Иннокенич, Ирина Константиновна армянка, да, и вот как они вот чувствовали якутское. Здесь действительно феномен якутского шаманизма раскрыт не каким-то длинным рассказом, да? Здесь очень образно, с помощью линий таких воздушных, да, создан вот этот впечатляющий образ феномена якутского шаманизма. Согласна вообще, это совершенно потрясающая работа. А у вас есть какое-то самое яркое впечатление от посещения музеев вообще, и, может быть, нашего музея? Можете поделиться? Вот знаете, как бы наверное, есть два таких события, очень запомнившихся. В 1995 году, когда, еще вот мало кто вообще выезжал за границу, мне очень повезло поехать во Францию и впервые побывать вот в таком, скажем, огромном дворце-музее, который называется Версаль. Да? То есть даже не Лувр, а вот именно Версаль. Меня поразило, что люди жили вообще как бы в произведении искусства. Вот это было вообще совершенно потрясение какое-то, да, вот жить среди вот вообще вот как шкатулки, которая есть в произведении искусства, и все рядом, каждый предмет – это уже история, да, вот это было совершенно удивительное ощущение. И еще вот такое событие, что вот, кстати, в Национальном художественном музее журнал «Журфикс» 15-14 лет назад организовывал лекции всемирно известного историка моды Александра Васильева. И
мы с Александром, он очень интересуется искусством, и мы ходили с ним по музею. И вот когда мы были вот в галерее на Петровского, Галерея зарубежного искусства. Да. Имени Михаила Федоровича Габышева. Да. Меня поразила такая вещь, что он по двум произведениям, да, обнаружил, что одно, там было написано начало, середина там, 19 века. Он сказал, это середина. Да? Вот. А по другому произведению он сказал, это вот такой автор, именно он вот так вот изображал вот воротнички. Или вот это так тогда не носили, это было тогда. И вот меня вообще поразило вот такое трепетное отношение, да, что каждую деталь человек замечает, да, и по этой детали он может говорить, определить автора, определить время. Да. То есть вообще огромное уважение у меня возникло перед профессионалом, да, что и я подумала о том, что в музей надо ходить не просто вот так созерцать, как бы, да, но и вдумываться, вчитываться, всматриваться, да, чтобы... Вот Александр Васильев научил меня вот такой вещи, что музей – это не просто как посмотрел, ушел, но смотри, думай, наблюдай. Вот это было очень важно и очень интересно. Поэтому Национальный художественный музей вот научил меня вот так относиться к искусству. Мы немножко задели тему пандемии, когда говорили о больших, крупных, общественных, значимых мероприятиях. Да? Конечно, пандемия, она как бы всех задела, и наверняка и как-то повлияла на ваш бизнес, на вот каким образом? Помогла ли пандемия или, наоборот, поставила какие-то очень сложные проблемы, раскрыла какие-то, может быть, новые вызовы, да, в вашем деле? Пандемия застала меня в Африке. Я поехала в конце января в Южноафриканскую республику, это самый юг Африки. Ну, я думала, что я там буду месяц-полтора. Ну, и тут, в общем, объявили карантин. Я там пробыла 3,5 месяца. Вот. И впервые в жизни мне пришлось сделать журнал абсолютно дистанционно, еще находясь в таком далеком месте. Вот это был действительно вызов, как вы говорите, да. Это вообще, то есть, слава богу, у меня был с собой ноутбук, который я взяла для того, чтобы фильмы смотреть, да. Вот, потому что если бы на телефоне, я бы журнал не сделала. И здорово, что у меня есть такая команда, которая просто как бы взялась, вообще вот очень так слаженно сработали и абсолютно вовремя сдали очень хороший, один из самых, может быть, интересных номеров, который был за 15 лет. Это какой номер? Это был номер, который, он вышел перед 9 мая. Апрель-май. Надо обязательно посмотреть. Да, апрель-май. Он был, тема его была «Победа». Вот. И я в своей колонке «Редактор» написала о том, что для меня самой это была большая победа, потому что, то есть вот так вот издалека я никогда журнал не делала. Так что вот таким образом, благодаря пандемии, ну, это, конечно, очень плохо, все, но вот я освоила... Ценный опыт получила. Да, я получила ценный опыт. Это как бы очень важно. И я просто думаю, что всегда рядом с минусами всегда есть плюсы. И надо их находить, потому что если погружаться вот в это вот, что ой, все плохо, заболели, там что-то еще, будет еще хуже, кризис, да, так оно и будет. А давайте вот во всем находить какие-то свои плюсы, свои достоинства, да, и выходить из этого как бы в любом случае победителем. Да? С поднятой головой. Да, и я просто хочу сказать, что я про себя вот решила, да, что карантин карантином, но я вот прямо ко дню рождения дочери должна вернуться в Россию. Вот. И вот бац, и объявили эвакуационный рейс, в который было очень сложно попасть. Ну, естественно, я туда попала. Вот, потом пережила обсерватор, самоизоляцию и все такое прочее. Но вот намерение, посыл такой, цель, что я все равно вернусь, потому что очень многие люди до сих пор там находятся, карантин еще не закрыт, границы не открыты, да. Вот. И это я к тому, что человек хочет получить, то он и получает. В принципе, как бы, если вот он ставит перед собой цель, что я все равно выйду победителем из этой ситуации, да,
то так оно и будет. Поэтому давайте извлекать какой-то ценный опыт из того, что происходит, несмотря ни на что. А что делать? Человек, вот оно очень живучее существо, и оно может как-то вот выйти из любой ситуации. Этим он отличается от всего остального. Да. А если не секрет, вот в Африку вы поехали, это по какой-то, ну, это была командировка, да, или вот с чем связана вот поездка в столь далекие страны? Вообще, да, я хочу сказать, что все, что со мной происходит, то есть то, что происходит в моей личной жизни, это все равно связано с моим делом. То есть все равно я об этом пишу в журнале, пишу на своей инстаграм-странице. Вот. Я люблю путешествовать. Я всегда любила путешествовать. В последние годы мои путешествия уже не туристические, а такие, как бы я могу поехать сама и, как бы это сейчас называется, дикарем. Да? Вот. И почему Южная Африка? Потому что дочь моей подруги вышла замуж за гражданина ЮАР, и большая делегация приезжала сюда на свадьбу оттуда. Да? И потом отсюда большая делегация поехала на свадьбу в Йоханнесбург. Меня туда пригласили, но поскольку у меня тогда родился внук, я не смогла поехать. Но вот эта вот мысль, что я хочу в ЮАР, она осталась. И я ее решила именно в этом году осуществить. Вот. И ну, я осуществила ее, да, вопреки всем стереотипам. Там не так жарко, там очень цивилизованно, люди очень доброжелательные, природа вообще прекрасная, вообще очень красиво. И я хочу сказать, что эта поездка сильно на меня повлияла, но в том числе яркостью красок. Да. Вообще человек из всего, вот на мой взгляд, должен получать какую-то ценность для себя. То есть не просто так вот съездил, там, полежал, вернулся, да, а вот для меня вот эта поездка в Африку, она изменила отношение, в том числе, вот, знаете, как бы к цветам, к краскам, к людям, да, к выражению эмоций. Вот. И я просто как бы стала по-другому одеваться, да, как-то вообще выражать свои эмоции стала по-другому. И в этом отношении я очень благодарна этой поездке. Ну и то, что мне пришлось там застрять, это меня тоже много чему научило. Вы знаете, как бы я просто хочу сказать, что вот даже люди, которых я видела, да, их одежды вот эти, да, это вот как-то вот появляется интерес к истокам, да, потому что эстетика другая совсем. Совсем да. другая, Картина совсем мира да, другая. да. Ты смотришь вообще на все это другими. Люди сами как произведение искусства. Ну вот, конечно, есть споры, да, где зародилось человечество, да, и по некоторым гипотезам это в Африке случилось, да. И я прямо там почувствовала. Я не ходила в музей, но я смотрела, слушала музыку, да, слышала пение. Это что-то абсолютно глубинное. То, о чем я раньше не задумывалась. И в этой связи тоже Африка заставила вообще задуматься, откуда мы пришли, кем мы были, кем мы будем, да, то есть вот очень интересная культура искусства. И я думаю, что я еще туда вернусь и в музей схожу. Здорово. Яна, пожалуйста, пожелания нашим зрителям. Ну, учитывая нашу нынешнюю ситуацию, год 2020 был непростым, я хочу сказать, давайте ценить то, что у нас есть, да? Ценить наших родных, близких, ценить наши отношения, вообще ценить жизнь в каждом ее проявлении. Потому что вот именно когда наступают сложные времена, человек начинает об этом задумываться и больше ценит то, что он имеет. То, чего в обычной жизни мы не ценим, к сожалению. Да? И имея в виду, что мы находимся в прекрасных стенах Национального художественного музея, я хочу сказать, что давайте еще ценить то прекрасное, что мы имеем в нашей республике. И когда будет возможность у вас, да, ходите обязательно, смотрите на прекрасное, на произведение искусства. И я хочу сказать, что это меняет внутреннее состояние, да, а внутреннее состояние отражается на нашем внешнем. Если мы будем внутри чувствовать красоту, гармонию, счастье, то мы будем более красивыми, более гармоничными и более счастливыми. Спасибо, Яна, за прекрасные слова. Дорогие друзья, подписывайтесь, ставьте лайки, комментарии. До новых встреч!